Вы посмотрите, вот тут у нас кора, вот все вот это вот натуральное, живое. Собственно, здесь, я надеюсь, что временно поставили холодильничек, вот такой рычаг, березки, свечи. Сидим, болтаем, пьем чай, любуемся на огонь. Вот все в дереве, офигеть. Снимаем? Да. Кайф. Всем привет, друзья! С вами снова компания Витогорстрой. Мы на еще одном построенном объекте. Здесь беседка с барбекю-комплексом, с камином. На вот такой потрясающей территории. Это водохранилище. Вот такая большая зона. Тут баня, беседка, биоклиматическая пергола. И сейчас погнали и посмотрим на нашу беседочку. Фундамент. Фундамент здесь железобетонные, забивные сваи. Тут сделано свайное поле. И сразу обратите внимание на вот эти деревья. Посмотрите, как плотно по контуру здесь расположены все деревья. То есть нам был выделен небольшой пятачок застройки. В этот пятачок застройки нужно было разместить вот такую вот штуку. Вот такую вот беседку определенных размеров с барбекю-зоной, с камином. Вот сейчас все про нее расскажу. Дальше у нас здесь, собственно, сваи железобетонные, это мы уже разобрались. И вся конструкция этой беседки, весь конструктив сделан из металла. Эту беседку мы делали с нашими партнерами. Мы не работаем обычно с металлом, поэтому привлекли сюда наших партнеров. Собственно, они собрали весь конструктив, и вот такая красота получилась. Дальше, ступеньки. Ступеньки у нас тут, кстати, никакого ДПК, ничего здесь такого. Забудьте вообще про эти слова на этом объекте. Здесь баня из кела. Все в дереве, беседка ровно так же. Дерево, вы посмотрите, вот тут у нас кора, вот все вот это вот натуральное, живое дерево на ступенях. Очень красиво сделано, подрезано, подобрано. Отделка столбов у нас. Это рваный камень, талька, хлорид. Сделано парапеты, получается. Это лиственница, подшивка парапетов снизу, лиственница. Потолок, внутри потолок. На террасе, где барбекю, тоже лиственница. Кровля, ПВХ, мембрана. Здесь, кстати, еще водосточка, она спрятана у нас в столбы, ее нет видимой. Вся водосточка спрятана, скрытая, и есть только ввод и вывод. По сути, больше вы ничего не видите. Вот такие вот отливы. Очень мне понравились, как они выполнены вот на этом объекте. Это алюминиевая конструкция, то есть... Я сейчас вам так не покажу, но в целом это алюминиевый фриз. Много где можно встретить его на отделке парапетов, да, вот этих кровельных. Он гнется, то есть это классная, монолитная такая вот единая конструкция. Стыки у нее делаются очень эстетичные и красивые, а здесь сделано именно отливы этим фризом. Круто, друзья, круто. Ну и погнали на нашу террасу. Здоровый 6-метровый барбекю с барной стойкой. И погнали по порядку. Еще раз, фундамент, сваи. На железобетонные сваи мы обычно не ставим наши кирпичные барбекю-комплексы. Они очень тяжелые. Здесь мы установили каркасно-модульный барбекю. Он в 10 раз легче почти вышел. Когда просчитывали весь этот конструктив, то есть он сюда прям классно зашел по весу и по всему. Что тут есть? Мангал, мангальная вставка, отсекатели из нержавейки, задвижка, дровник уже полный. Она, кстати, полностью эксплуатируется, полные шкафчики вещей, везде все уже эксплуатировали, зола, жарили, короче, полностью использовали. Печка под казан. Тут у нас варочная панель с кольцами, сам казан заказчика стоит, вытяжка с управлением, с подсветкой, подсветка в мангале, кстати, подсветка над казаном. И сразу, что шумит? Холодильник. Но нет, это большая ниша под гриль. Гриль вон там стоит под чехлом. Собственно, здесь, я надеюсь, что временно поставили холодильничек. Посмотрим. Еда, вода, пиво, вино, шампанское. Все, что хотите. Я же говорю, она используется. Это не мы под съемки затарили. Стоит вот такая духовка. Столешница какая-то, но там очень сильно шумит вентилятор, который должен вытягивать отсюда дым с гриля. То есть это полностью ниша под газовый гриль. И вернемся к казану. То есть тут у нас тоже вытяжка, подсветка. Дальше топочная камера, все как обычно. Это у нас зольник и поддувало, соответственно, да, можем регулировать здесь тягу.
Дальше у нас рабочая зона, варочная панель. 56 бутылок воды. Шучу, не считал. Небольшая рабочая зона, электрика. Здесь у нас щиток. Интересно, интегрирован, так спрятан, да, как будто бы. Зоны для хранения. И их тут дофига, дофига. Следующий элемент, барная стойка. Опять же, зона для хранения. Посудомоечная машина, раковина. Двухсекционная. Розеточки там, розеточки тут. Покрытие, керамогранит, отделка комплекса. Кстати, весь комплекс отделан керамогранитом. Барная стойка в керамограните. Вот такой вот небольшой фартук тут предусмотрен. И вот они все зоны доверху набиты чем-то. Просто заказчики полностью укомплектовали уже всю эту штуку. Подсветки, направленные светильнички, их можно крутить, поворачивать, куда вам нужно. На полу здесь керамогранит у нас уложен. Ну и, собственно, все. Имеем мы выключатель здесь, рваный талькохлорид все так же. И с этой стороны у нас еще кусочек рабочей зоны. Вот такой большой барбекю комплекс вышел. То есть длина 6 метров. И давайте посмотрим вот так. Вы тут что-то готовите, что-то режете. Вот там слева водохранилище, я надеюсь, вы увидите. Передо мной лес, хвоя, елки, сосны, березы. И я просто стою, готовлю и кайфую. Ну, не знаю, если у кого-то есть такой участок, рассмотрите вариант зоны барбекю на террасе. Или даже не так. В беседку зайдем, она вся остекленная, и там тоже офигенные виды. Ее можно тоже застеклить, но она отдельно, она отделена, эта зона, от комнаты отдыха. Ну вы где ходите все? Что у нас есть? Вот такой рычаг. Ладно, сейчас про него расскажу. Беседка, панорамное остекление, 3 стороны остекленных. Все безрамные, параллельно сдвижные конструкции. У нас, тут такая большая обеденная зона, то есть тут все стилизовано. Баня, вот беседка, все под такой эко, натуральное, вот все здесь должно быть так. Дерево, стол дерева, вот это все у нас вот такие канаты, да, это все сплетено, связано. Мягкая зона, зона отдыха, то есть в целом можно сидеть, так вот качаться. Здесь чайная зона, сахар, чай, чайник, салфеточки, то есть можно посидеть, попить чай. И сердце здесь, этого помещения, это, конечно же, камин. До потолка, как вы видите, отделка камина. Рваный камень, талькохлорид, такой же, как и на столбах. Тут тоже не обошлось без дерева. То есть у нас есть деревянная вот такая вот балка, березки, свечки, обычные свечки, ну и, конечно же, сама каминная топка. Здесь каминная топка Остов, фронтальная, то есть вот ее подъемный механизм. Здесь у нас шамотная футировка, это черный шамот, специально, обычно это делается либо желтый, либо 3D панели, либо черный шамот. Здесь черный шамот, потому что заказчик говорит, да все равно станет черным, и пусть лучше сразу будет. Окей, лежат дровишки, то есть тут уже топили, видно золу. Здесь у нас, собственно, регулировка тяги, слышно, я думаю, даже. Здесь у нас это шиберная задвижка, то есть она у нас шевелится сверху, регулируется она тоже отсюда. И, собственно, что мы делаем? Мы разожгли дрова, закрыли наш камин, смотрим на огонек, то есть тот, кто сидит вот здесь, пледики, подушечки, блин, круто. Сидим, болтаем, пьем чай, любуемся на огонь. Обрамление, собственно, да, вот даже верхняя часть, посмотрите, тут тоже просто спилы кела. Вот все в дереве, офигеть. Это инфракрасные, собственно, обогреватели, их у нас 2. И электрика. Вот там такое решение, здесь такое решение, вот оно. То есть, насколько это комфортно, не могу оценить, могу продемонстрировать. То есть вот я вхожу, и вхожу я, собственно, прям вот сюда.
Мы обычно не подбираем осветительные приборы, то есть тут все это было подобрано заказчиком, и стильно, и красиво все это выглядит. Вот прям 100%. Но вот одна единственная вот эта штучка, мне кажется, она мешает. Но выглядит офигенно. Что у нас с окнами? Безрамные, панорамные окошки, которые позволяют нам сделать вот так. А мы имеем просто просторную, открытую беседку. Мало того, все три стороны вот так можно сделать. Если вы сюда приехали на отдых, отдыхаете большой компанией, то есть вы взяли в хорошую погоду, ну вот, в принципе, сейчас так свежо и не жарко, открыли все стороны, сидите, веселитесь, отдыхаете, вечер, закрыли эти окна, здесь будут еще установлены, кстати, сетки москитные, плесе тоже, которые раздвижные у нас. Все это закрыли, сидите, кайфуете у камина. Кто-то готовит на барбекю комплексе шашлык, мясо, там в казане что-то, и вы просто сидите и отдыхаете. А потом плавненько перемещаетесь в баню, кайфуете в бане, в купели, в чане. Просто рыба плескается, а? Что делать? Рекреационный центр называется. Эта штука, баня, беседка с барбекю, там пергола для массажа, качельки и водохранилище. Сюда приезжают для отдыха. Задача какая была у заказчика? Он к нам обратился в компанию примерно там в конце апреля, в середине, может, апреля. И говорит: ребят, мне нужно, чтобы до конца июня у меня стояла беседка под ключ, с барбекю-зоной, с камином, вот все, что тут есть. Концепция была разработана, она в целом уже разработана, и мы с заказчиком ее вместе отрисовали, сделали 3D-визуализацию, сделали потом проект, потом еще и конструктивный проект на все эти решения, да, и, собственно, вот это все здесь реализовано в единой стилистике, в единой тематике. Нам здесь помогли наши друзья, партнеры, кто занимается всем этим металлом, да, и в целом классно очень уложились в сроки. Вот окна, они тоже обычно, кто знает, там 2 месяца сроки заказов, но наши партнеры, с кем мы работаем, это все сделали за месяц, изготовили, установили, в конце июня все было готово. Также для тех, кто хочет себе что-то похожее, у вас уже, ну, наверняка есть какие-то строения на участке, есть вот некий стиль, может, вы тоже хотите эко, пожалуйста, мы можем. Может, вы хотите как-то по старинке, там, да, скандинавский стиль. У вас двускатный такой домик, сарайчик. Барнхаус, кстати, есть тоже прикольные проекты с барнами. Или у вас вот такое офигенно большое водохранилище. Друзья, так давайте реализуем что-то классное. Баню с панорамным окном, беседку с панорамным видом, барбекю-комплекс с видом на лес, на сосны, дышать свежим воздухом, причал офигенно крутой. Речушка. И вот этот весь комплекс, он сделан грамотно, классно. Я очень рад, что мы смогли здесь поучаствовать. Кто хочет себе такую беседку, другую, баню, биоклиматическая пергола, кстати, смотрите, рилсики у нас прикольная тоже штука. Обращайтесь к нам в компанию, подберем вам стилистику под ваш участок, под ваши хотелки, под ваши запросы. Построим вам такую красоту, ту, которую вы хотите, которая будет радовать вас, ваших друзей, вашу семью, будете отдыхать, проводить классно свое время. Поэтому пишите, звоните нам, оставляйте комментарии, нравится, не нравится. В общем, все, что хотите, пишите, звоните, будем с вами строиться. И до новых встреч, увидимся на следующих объектах. Мы их построили достаточно много, поэтому потихонечку снимаем. Ну все, друзья, всем пока!